Ребята, всем привет! Я хочу нам показать в этом видео, как закреплен двигатель в газонокосилке. Вот, называется МЕ-340 и газонокосилка МЕ-443. Посмотрите разницу. Вот эта газонокосилка, это очень старая газонокосилка. И обратите внимание, как двигатель закреплен там, какие болты, да? И все очень держится очень крепко. Посмотрите, что через 10 лет, как бы, да, вот газонокосилка, она превратилась в такое состояние, пластик он пошел в такие дыры, вот так это все выглядит, но двигатель закреплен очень крепко, поэтому не шатался, никаких не было вообще, не возникало никаких сложностей с двигателем. А теперь посмотрим на газонокосилку новую марки МЕ-443 Викинг тоже, да. Вот болтики такого плана маленькие, и поэтому не прошло и, скажем, одного сезона, и двигатель просто он пошел. Иногда все болтики, они прошатывались, и приходится менять и ставить новые крепления на этот двигатель. Так что вот, ребят, для информации. Всем удачи!